Редьяр Киплинг. Кошка поет у камина протяжно. Читает Павел Беседин. Кошка поет у камина протяжно. Кошка на дерево лазит отважно, ленту хватает в охотничьем раже и развлекает себя. Не меня же, только дружу я не с нею, а с Бинки. Я с моим Бинки дружу по старинке. Был дикарем я, но в доме пещерном был он мне другом, и первым, и верным. Кошечка видит во мне Робинзона. Пятницу в кошечке вижу резонно. Вижу я кошки следы на окошке, как Робинзон на песчаной дорожке. Если со мной капризули наскучит, кошечка двери скребет и мяучит. Псу интересен я круглые сутки, значит, он друг мне и первый, и чуткий. Вот об меня моя кошечка трется, так она вечной любви признается. Только в любовь я такую не верю. Спать отправляюсь, а кошка за двери. Ходит в круг дома, она до рассвета. Разве любовью считается это? Бинки всю ночь прохрапит у кровати. Значит, он друг мне и всюду, и кстати.